Знаешь, слабой тоже можно быть. Так чего ты храбришься, родная? Каждый из живущих выгорает, так чему же боль свою гасить? Дай ей выход с плачем и тоской. Порыдай. Но только вытри сопли, вдруг там кто-то издалину смотрит. Слезы пусть текут твоей рекой. Плачь, малышка. Плачь и голоси. Хватит грызть осточертевшие удила. Слишком долго на себе все вывозила. Выплачь все, что так болит в груди. Дай на это миг, минуту, час, хоть два дня, но чтобы стало легче. А потом расправь худые плечи и вставай, как в сотни прошлых раз.